Всем привет! Аппарат, который будет рассмотрен в этом коротком видео, окончательно вышел из обихода, не только потому, что это пишущая машина. Многие экземпляры до сих пор пользуются спросом и продаются по весьма неплохим ценам, в том числе обслуженные. Что касаемо этого экземпляра, здесь все решили его размеры. Машина эта называлась Optima, выпущена в ГДР в 1966 году в городе Эрфурт с максимально допустимой шириной каретки для печати на больших форматах бумаги. В советское время приобрести такую пишущую машину было проблемно, и не только потому, что это канцелярская пишущая машина, но и потому, что вполне вероятно такие размеры каретки прибавляли цену данной машине. Ну и тогда, как и сейчас, для дома все же старались подыскать эргономичный вариант и компактный. Данные экземпляры были предназначены для работы в конструкторских бюро и других организациях, где требовалось наличие таких аппаратов. Что касаемо нынешнего времени, аппараты эти перестали быть актуальны в силу того, что у нас появился Word. Ну и с точки зрения эстетики они смотрятся максимально неэстетично, громоздко и использоваться будут в неполную меру. Ну, вряд ли тут будут набирать что-то больше формата А4. А для современного пользователя вполне достаточно даже канцелярской пишущей машины со стандартными размерами каретки. Ну а для интересующихся найти данные экземпляры можно в крупных городах страны, в том числе в Москве и Московской области. Но машины эти преимущественно для местного приобретения, не только потому, что у продавца не будет желания тащить такую бандуру до пункта доставки, но и в том числе из-за ограничений пунктов доставки. Вряд ли такая пишущая машина пройдет по габаритам. Ну и даже, наверное, предлагаемые там коробки, скорее всего, не уместятся. Также из-за габаритов машины нельзя утверждать, что она доедет до вас в целости и сохранности, поскольку машина имеет много пластиковых элементов корпуса. Данный экземпляр попал ко мне на обслуживание. Ранее он тоже использовался в одной из конструкторских организаций моего города, а после был передан на использование главному редактору газеты «Северная правда». Машина эта с достаточно большим износом, но в целом рабочая. Рабочая, но в ней отсутствуют многие части корпуса, которые сейчас, к сожалению, достаточно проблематично будет найти. Ну вот такой вот у нас краткий обзор получился. Надеюсь, было интересно. До свидания и до новых встреч.